Река раскинулась, течет, грустит лениво и моет берега. Над скудной глиной желтого обрыва в степи грустят стога. О, Русь моя, жена моя, до боли нам ясен долгий путь. Наш путь стрелой татарской древней воли пронзил нам грудь. 28 ноября исполняется 140 лет со дня рождения Александра Александровича Блока, русского поэта, писателя, литературного критика. Стремление с помощью биографии поэта утолить свой голод по необыкновенному иногда приводит к тому, что если поэт не дрался на дуэли, не засыпал на биваке под лай шакалов, не сражался за освобождение чужого народа или не выходил на худой конец в сомнамбулическом состоянии из окна, читатель чувствует себя обманутым. Его вера в правдивость поэзии, которую он понимает как гармонию между лирикой и биографией, поколеблена, заметил в свое время литературовед Николай Крыщук. Жизнь Блока на редкость небогата внешними событиями. Романтические случайности словно избегали поэта. Дважды он должен был драться на дуэли, но обе дуэли не состоялись. Его не ссылали, как Пушкина или Лермонтова. Живя в эпоху революции, он не сражался на баррикадах, а будучи современником 3 войн, ни разу не участвовал в бою. Но внешнее однообразие жизни Блока только сильнее подчеркивает загадочность его личности, которая, несомненно, была и источником, и производной поэзии. Как человек он остался загадкой даже для его современников-писателей, знатоков человеческих душ. Сохранилось, например, немало совершенно разных высказываний Максима Горького о нем. Блок? Я отношусь к нему внимательно, но недоверчиво. Я считаю Блока очень интересным человеком и многому удивляюсь в нем. Блоку верьте, это настоящий поэт и человек бесстрашной искренности. Предлагаем вашему вниманию виртуальную книжную выставку по произведениям великого русского поэта и литературы о нем из фондов Башкирской республиканской специальной библиотеки для слепых имени Макарима Хусаиновича Тухватшина. «О, Русь моя, жена моя, до боли». В первый раздел выставки «Поэзия на все времена» вошли книги, воспоминания современников Александра Александровича Блока. Памяти Александра Блока посвятили свои воспоминания, критические статьи, биографические очерки современники поэта, его друзья и коллеги. Из них на выставке представлены следующие издания. Бекетова Мария. Воспоминания об Александре Блоке. Читает Ересанова. Автор воспоминаний Бекетова – тетка Александра Блока со стороны матери, первый биограф поэта. В настоящее издание входят ее мемуарные книги, фрагменты дневника, статьи, посвященные Александру Блоку. Воспоминания Бекетовой сочетают вдумчивость исследователя и непосредственность очевидца, рисуя живой облик великого русского поэта. Книга представлена на флеш-карте. Александр Блок в воспоминаниях современников в 2 томах. В первый том входят воспоминания Бекетовой, Блока, Городецкого, Верегиной и других. Во второй том входят воспоминания Рождественского, Антокольского, Чуковского, Горького, Ахматовой и других. Громов. Блок и его предшественники и современники. Монография. Книга Громова – результат его многолетнего изучения творчества Блока в русской поэзии XIX и XX веков. Делают книгу интересной и полезной для любителей поэзии. «Я лучшей доли не искал». В сборнике представлены документальные материалы, раскрывающие жизнь и творческий путь русского поэта Александра Блока. Блок прожил короткую жизнь, всего 40 лет. Но творческий путь его с поистине необычайной яркостью, глубиной и искренностью отразил сложнейшие годы в судьбе его родины. Жизнь и творчество Блока изучены сейчас хорошо. Мимо внимания исследователей не прошел ни один из этапов его судьбы.
О необычном интересе широких читательских масс ко всему, что связано с именем Блока, свидетельствуют огромные тиражи его книг. Александр Блок и современность. Блоковская поэзия – явление живое, развивающееся в сознании современников. Книга включает высказывания советских поэтов, статьи и очерки, посвященные главным темам поэзии Блока, темам России и революции. «Открой мои книги», там сказано все. Второй раздел выставки включает в себя произведения самого поэта. В сборник стихов «Лирика» и «Нечаянная радость» вошли лучшие лирические стихотворения. На одном из поэтических вечеров Александр Блок, завершая выступление, прочел стихотворение, которым часто заканчивал свое чтение, голос из хора. Из зала раздавалось требовательное «Прочтите стихи о России». «Это все о России», — ответил поэт. Да, вся лирика Блока – поэтический дневник жизни русского человека на рубеже 2 веков. Сам поэт писал Станиславскому: «Этой теме я сознательно и бесповоротно посвящаю жизнь, ведь здесь жизнь или смерть, счастье или погибель». Поэмы 12, скифы по шрифту Брайля. «Русь моя, жизнь моя», стихи и поэмы на флеш-картах. На CD-дисках стихи Блока читает Александр Казаков. В книгу «И с миром утвердилась связь» вошли наиболее значительные произведения поэта «На поле Куликовым», «Скифы», «12» и другие. Оставленное Блоком обширное литературное наследие как поэта, писателя, публициста, драматурга, переводчика и литературного критика представлено собранием сочинений в 5 томах по шрифту Брайля, отдельными книгами, сборниками избранных произведений, изданные в разные годы в различных книжных издательствах по шрифту Брайля. Александр Блок. Избранное. В эту книгу вошли юношеские стихи, зрелые лирические произведения. Ознакомившись с этими и другими материалами выставки, читатель окунется в высокую и прекрасную поэзию Блока, а также почерпнет для себя много нового и интересного, откроет для себя, возможно, новые грани творчества поэта, узнает неизвестные стороны его жизненного пути.